Ашкелон – один из самых древних городов в мире, ему более 5000 лет. Кроме того, Ашкелон – один из самых зеленых городов в Израиле. На его территории расположен национальный парк, где можно увидеть колоннады эпохи царя Ирода, статую богини Ники и римский амфитеатр, где в наше время проводят концерты. Этот город не только предлагает глубокое погружение в археологию и историю, но и дарит возможность увидеть, как старинные традиции переплетаются с современной жизнью.